А у меня аттестация через несколько месяцев. Вы, нет, эти, эти, все грамоты не считаются, потому что там не написано, что дано, дана награда учителю русского языка и литературы. Этого нет, это все мимо. Не ваша работа мимо. А как же мы людей этих удержим, да? Не себя, но этот слово. Те, которые возглавляют школьные редакции. Продолжение. Вот назад приносится на аттестацию, личную аттестацию. А 803. 803. -центр -центр гимназия 107, приносится 85 дипломов грамотных, любого возраста. Мне сказали, это вот так, в сторону поджигает. Ты биолог, давай биолог. Когда начинаешь с этой типы доставать третью часть биологии, а они, извините за выражение, люди открывают глаза и говорят, как, а мы вас не знаем. 5-3, ну и слава богу, уже не 5, это 2-й уже более 16 лет. Я никуда не уходил с гимназии. Но возникает вопрос. Про не знают учителя. Когда галочки ставим за участие в конкурсе, когда отчет, идет отчет районной перед городом, эти же самые галочки мои не там проходят. Так это получается их заслуга уже. 6 лет с газетами занимаюсь. Тоже было вот, для волос. Я устал. Продолжу. Я в этом году просто тупо устал, извините. Вот, вопросов больше, чем ответ. Уважаемые коллеги, я прошу прощения, но мое мнение мы рассматриваем сейчас. я прошу прощения, может это вам не интересно, но мы будем вот вечно пытаться да, на месте. Потому что проблема одна. Все закончится. А где ты? Не проблема в Я не прошу, прошу прощения. Я не ищу. Я это прошу прощения. Я у директора ни разу не просил денег. Я не понимаю. Я, я да прошу прощения. прощения я хочу сказать, что Вы это исторический вопрос. Выходит, это я задам более глобальный вопрос. Кому нужна школьная пресса? Тому, что занимается. тому кто занимается. Один, два, три ну, человека. Ну, ну, еще, ну, еще один. Это риторические вопросы ну, у вас есть сошли ответы, но поверьте нет. мне, они далеко не однозначные. Они нужны детям. Для чего? Для того, чтобы они высказали свои проблемы. Их не слышат. А администрации нужно это услышать. А нужно ли это услышать более высокому? руководство администрации области. Я вот приведу маленький пример. Я жил полтора месяца на Аляске в семье человека, который занимался гончарным производством. Он выпускал свою газету. Он мог себе это позволить. Я к чему это говорю? У нас школьник может себе позволить выпускать газету? Нет. Преподаватель, который возьмется, энтузиаст, за свои деньги выпустить газету? Нет, у нас нет такого гражданского общества, которое сможет... Извините, извините, почему нет? Я за свои деньги выпускаю школьную газету, две школьные газеты. Я ни у кого не удовольствую много денег. Я их зарабатываю Я, я прошу прощения, я прошу прощения, может у вас хватает заработной платы? Не хватает. Не хватает, поэтому а у вас нет будет доход это мои проблемы. И это ваши проблемы. А а мы вы говорим об общих проблемах. Так это общая проблема. Я общую проблему понимаю о том, том, что гражданское общество не способно финансировать общественное СМИ. Значит, есть второй выход. Да, это вы это не закрыть. Это должно быть государственной программой. Если государство в этом заинтересовано, оно должно как-то это делать. Я прошу прощения. Я понимаю, что я говорю сейчас нереальные вещи. Но если у нас представители обл. администрации здесь присутствуют, значит, мы зачем собрались здесь говорить? Если мы заинтересованы, и государственная власть, в том, чтобы развивалось школьное кресло, ну давайте как-то вопрос финансирование. И финансирование не только газет, а, наверное, и доклад целевой доплат кураторам гостиницы. Не школьникам. Значит, случае этого не будет. Извините, пожалуйста, мы все будем сводить на уровень интузиазма. Второй, вторая, вторая, возможная, вот еще одна очень интересная вещь. О чем писать? Вот, с Николаем Михайловичем мы здесь уже переговорили. Да, на Западной Украине у них одни герои, у нас другие. Школьная пресса, это будет отражать или нет? Это момент цензуры. И кто будет цензором? Кто платит деньги?